Здравствуйте, наши покупатели! В этом видео мы рассмотрим двухжильный кабель TXLP2R торговой марки Nexus. Ну, в первую очередь хочу, чтобы вы обратили внимание на безмуфтовое соединение кабеля. Видите надпись Place. Это соединение холодного конца кабеля и нагревающей ее части. Также рядом конечная муфта. Вот качественно. Если сбрать по самому кабелю по всей длине идет алюминиевая трубка, это очень просто проверить, потому что если мы сделаем определенный шаг кабеля, вот такой, например, то как по принципу алюминия он оставляет свою форму, И сразу видно, что есть алюминий. И также вот можно посмотреть на холодном конце алюминия подключения тоже идет алюминиевая трубка. Кабель давно на рынке очень практичный, очень много людей его покупает. Ну и самый такой основной вопрос по кабелю, который люди задают, не переплачиваю ли я за бренд? Нет, вы не переплачиваете, качественный кабель не может быть дешевым. Также в комплекте кабеля идет лента монтажная, каждому комплекту определенной длины и гофротрубка для датчика пола. Сам терморегулятор не идет в комплекте. По описанию, по другим параметрам вы можете прочитать отзывы клиентов, также в карточке товара, кабеля, просмотреть его основные параметры. Так что до новых встреч и правильно сделать вам выбор. Спасибо большое.